Глава Оренбурга получил представление прокурора за неучтенные городские леса. Об отсутствии государственной регистрации земель стало известно из отчета экспертов Общероссийского народного фронта. Активисты поделились с журналистами данными об отсутствии кадастрового учета на лесополосы в Зауральной роще, Бёрдах, Ростошах и Красном городке. Прокурор города Андрей Жугин потребовал устранить нарушения, поскольку это, цитата, «приводит к утрате лесных насаждений, способствует возникновению лесных пожаров, что нарушает права и законные интересы неопределенного круга лиц».